Всем привет, друзья! Короче, мы сегодня выехали в дикую часть ботанического сада. Вот сегодня соберем дровишки, приготовим чего-нибудь, пожарим или что у нас там, картошка есть. Короче, что-нибудь сделаем, посидим, отдохнем нормально. Это Донецк, так? Это ботанический сад, но это дикая его часть. То есть фактически не та часть, где запрещено это делать, а в принципе здесь можно. Вот сухие дровишки такие, вот, пожалуйста, можно подойти, попробовать, так сказать. Ну, можно не срывать, можно просто поднять вот такую вот веточку. Вот это, кстати, гриб чаха, скорее всего. Мы его заварим сегодня. Да я шучу, я не знаю, что за гриб. Ну, короче, они хорошо горят. Вот, в общем, так. Сегодня мы такой вот большой и шумной компанией, друзья, собираемся на березовых, так сказать, бревнах, веточках приготовить картошечку с сосисками. Погнали! Я надеюсь, ты не использованную бумагу поджигаешь. Вот, кстати, почти получается. Кстати, да, она, по-моему, подпаливается. Да, она подпаливается, только она до конца не. Вот так, друзья, от огнева можно получить вот такой вот костерчик. Да, да. Майка влажена. А теперь прыгаем. Теперь прыгаем через костер. Ну не знаю. Хотя, по-моему, мы через такой же прыгали, да? Ну, давай. Давай попробуем. На. Чего? Ну я реально, я все камыши вот это поджигал, все балки полил. Ты? Да. Вот она. Бесплатно лезу. Меня эксплуатируют. Ну, Артем, конечно, ты. Это харе. А ну, Никита, отойди. Сейчас. Она трухлявая, понимаешь? Да, и вот. И подрубленная снизу, кстати. Да, За тебе надо где-то в Таиланде, наверное, за кокосами лазить. Это ну. Ну да. Дождик прошел у нас, поэтому, друзья, мы сейчас немножко стали таким небольшим навесом. Блин, летом красиво тут. Вот, и, естественно, сейчас перекусим, наверное, а может и не перекусим, кто его знает. Я что кадры получились довольно интересные, пошел дождик, все это блестит на солнце, красиво, картошка варится, Артем чешется, в общем, все как всегда, нормально. Там вообще красиво так вот, знаете, получается. Вот в таком вот живописном месте. Не, вот у муравьев все иерархично, так, знаешь, построено. Как? Иерархично. Да. Как у пчел тоже. Угу. Молодцы, блин. Людям учиться надо. Смотри, тащит какую-то. С самого низа вот там. Что вот штуку вдвоем там что-то так. Это же они сами построили. Коля, подавай Это ж сколько времени его надо было, да? Ну да.
Подавай наверх, Коля! Да, вот смотри, как раз есть бревнышки, можно, трава мокрая, можно как раз их взять. Но они, блин, конечно, весят, мне кажется. Но это идеальный, да, вариант. Но они вроде как должны быть легкие, это береза. Легкие, вот это легкая доска. А мы не унесем, да? Ну подожди. А нифига себе, ты чё? Да не, мы не дотащим. Это Не мож- сильно, что ты на себя много живешь. да, можно, мне кажется, Ну, смотри, хорошая. Вот это нормально. Вот такие, если 2 штучки принести, Да. будет обалденно, кстати. Если мы попробуем кинуть его на этот камень, вот эту, мне кажется, он может лопнуть ствол. Кто-кто? Если вот эту попробовать поднять и на тот камень. Кстати, ты думаешь? Да, потому Давай что... попробуем. Ну, да. Ствол на камень или камень? Не, давай ствол на камень. Ствол, да. Кто как-то его может. А, Нет? да, я попробую. А может его прям поднять? Подержи. Мне кажется, надо втроем это сделать. Ну да, прям силой его толкнуть. Если, конечно, получится. Отойди. Отойди. Вот так, друзья, вот такие вот бревна заготавливаем. Я, как обычно, с камерой. Несем. А пацаны несут, да, бревна такие, больше их, наверное. Да, может, я понесу? Ну, это будет, да, это будет не дрова, это будут лавочки такие. Ну, вот такое видео. Отдохнули немножко, посидели, поснимали. В принципе, неплохо. Потаскали бревна. И отправляемся домой. Всем пока. Не знаю, ты когда говоришь домой, как-то уже